Ирина Алтухова, город Алматы. Скажу о своих двух небольших результатах. Ну, к сожалению, у меня курильный стаж, будем говорить так, большой. И последнее время был кашель. Вот ложусь спать, задыхаюсь. Или такси вызываю в машине. Я всегда с собой брала бутылочку с водой. Почему? Потому что вот внезапно как налет, и вот раз, и воду запиваешь. Ну, ковид, вдруг подумают, что я ковидная. Вот. Я не помню, сколько я принимала лугелу. 20-25 дней. Ну, кашель у меня прошел. И до сих пор у меня нет кашля. Второй результат – храп. Где-то после 37 лет страдала храпом, довольно-таки громким. Вот. Сейчас храпа нет. Ну, в лечебных дозах я принимала 2 месяца. Потом у меня был перерыв где-то с месяц. И сейчас я принимаю профилактические, так будем говорить, дозы. Ну, это 2 небольших результата, а следующих я сниму еще видео. На этом все.